понравилось. Да? She moves like a map with no border, a whisper caught in the wind. I see her boots at the Ну что, это новая типа прическа. Она максимально простая. Ну, как бы почти ничего не заметно, потому что у меня очень тонкие волосы. Но челка наконец-то стоит так, как она должна стоять. И я давно хотела что-то подобное, чтобы меня хоть чуть-чуть что-то взрослило, потому что я выгляжу не на свои года. Так вот выглядит моя челка с пучком. Мне безумно нравится. Классно. Я возьму с собой эти заколочки, если что, вдруг заколо. Придется раскошеливаться. Дайте велосипед очень классный видео. Ай! Там братья чьи-то поскакали. Давай, снимай меня. Снимай. Нет, не иди сзади, просто снимай. Издалека снимай.
В общем, напоследок этого дня я решила показать, как я поменяю свое постельное белье. В этот раз у меня оно новое. Покупали в Синсей. Сейчас очень много интересного постельного белья там. И мне безумно понравилось вот это. Я выбирала между двумя. Но все-таки остановилась насчет этой, потому что у нее очень интересный цвет. Что мне нравится, что на камере, что в реальности этот цвет абсолютно такой же самый. Я не могу сказать, что он прям голубой, он имеет также и серый оттенок, поэтому что-то разнообразное должно быть. В общем, я уже поменяла постельное белье. Посмотрите, какое оно симпатичное. Мне на самом деле безумно нравится. Вот если снимать на 0,5, ну оно прям классное. Нести. И вот эту вот одежду, которая у меня здесь лежит, это абсолютно чистая. Просто я, как всегда, я не знаю, что мне надеть. И я перемеряю всю одежду мира. В общем, я буду уже ложиться спать. Так что встретимся завтра. Всем спокойной ночи. Пока-пока. Какая ты тупая. Происшествие годом. Мишка своего мужа, посмотрите, что сделала. Посмотрите, что с Мартином. Полноценная. Разговариваешь с уткой? Мишель-то, тебе уточка хорошо понравилась? Да? Всем доброе утро. Ну и уже скоро будет день. Я вышла на улицу. У нас тут облачно достаточно, но тепло. Она тоже свои 5 копеек вставляет, да? Да, сегодня, к сожалению, отменяется маникюр, поэтому я сегодня не иду. Но у меня зато день длинный, потому что я встала в 8 утра. Вот так вот. На улице у нас такая классная. Просто посмотрите, у нас в этом году прям урожай сирени просто офигенный. Жарко.
moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named while I stay in my lane. But something В общем, я готовлю ужин. Время сейчас 4:30. Тут у нас варится картошка, чтобы потом сделать пюре. А здесь будет подлива мясная. А тут мишелька. Здрасте. Здрасте, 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 здрасте. what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance. Весело у нас. В общем, на такой хорошей ноте я буду заканчивать это видео, потому что этот влог подходит к концу. Он был 2 дня, но я старалась заснять, чтобы оно было очень интересно. На самом деле, это получился такой домашний влог, так как это просто наша жизнь, обычная наша жизнь. Я надеюсь, что вам понравилось это видео. С вами была Будня Ольги. Всем спасибо, всем пока, до новых встреч.